Всем доброго времени суток. Вот хочу поделиться такой проблемкой. Toyota Corona. Стук на мелких кочках в районе задней стойки. И вот что было. Слетела вот эта шайба. И болталась внутри пыльника вот на этой хрени. Пыльник целый, все целое. Отбойник целый. Вот думаю снять ее вообще. Какую она тут роль исполняет? Никакой абсолютно. Брать ее к херам. Как-то так.